Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Кому из нас когда-нибудь в детстве приходилось слышать вопрос, кем ты хочешь быть, когда вырастешь? Наверное, утвердительно ответит каждый. И первые воспоминания относятся к 4-5 годам. Как правило, этот вопрос всегда вызывает тревогу у детей. И не потому, что у него нет никаких интересов, а потому, что их слишком много. Обычно дети с детства рисуют, поют, играют, мастерят и занимаются спортом одновременно. Это продолжается у многих и после окончания школы. В какой-то момент мы начинаем чем-то интересоваться, отдаемся этому полностью, это увлечение нас поглощает, но затем бывает так, что интерес пропадает, и нам становится скучно. Обычно мы пытаемся продолжать этим заниматься, потому что уже вложили время, силы, а иногда и деньги в это занятие. Но в конце концов ощущение скуки того, что тут уже все понятно, побеждает. И приходится бросать это занятие. Затем проявляется интерес к другому, и сценарий повторяется. Такие состояния привыкли нас беспокоить, потому что принято считать, что, переходя с места на место, невозможно построить карьеру. А второе опасение: нам кажется, что с нами что-то не так, не хватает целеустремленности, если мы не можем остановиться на одном месте. Если вам знакомо то, о чем я сейчас говорю, то задайте себе один вопрос. Откуда у вас сложилось такое представление, что заниматься многими вещами плохо и ненормально? Японцы, к примеру, считают, что место работы следует менять каждые 5 лет. Только в таком случае человек способен раскрыться и осознать, кто он есть на самом деле. Наша же доминирующая культура, которая с детства задает безобидные вопросы, кем ты хочешь быть, с годами подводит нас к тому, что выбор должен быть один и на всю жизнь. И это прекрасно, если вы чувствуете в себе призвание с детства быть врачом и только. Но если вы относитесь ко второй категории, пусть вас это не пугает. История знает тысячи талантливых людей, которые прекрасно совмещали несколько, а то и больше профессий. К примеру, Антон Павлович Чехов был талантливым писателем и успешным врачом. Франклин Рузвельт и Уинстон Черчилль были прекрасными журналистами и яркими президентами. А Леонардо да Винчи совмещал в себе художника, ученого, изобретателя, писателя и музыканта. Его называли универсальным человеком, и эта универсальность только помогала ему в жизни. Дело в том, что когда человек универсален, у него есть 3 преимущества. Первое – он быстро всему учится, впитывает все на ходу. Второе, у него приобретается способность быстро адаптироваться, то есть способность перевоплощаться в кого угодно и что угодно по ситуации. И третье преимущество – это синтез идей. Совмещая свои знания с нескольких областей, вы создаете что-то совершенно новое. Поэтому воспринимайте позитивно свои многочисленные увлечения. Следуйте за своей любознательностью, исследуйте стыки и перекрестки, раскрывайте свой большой потенциал и принимайте себя таким, какой вы есть, не пытаясь подстроиться под рамки устоявшихся стереотипов. Каждый день помните о том, что принятие своей природы ведет к более счастливой и настоящей полноценной жизни. Будьте счастливы сегодня и всегда.